Десятки миллионов россиян в советское время прошли школу комсомола, который назывался Всесоюзным Ленинским Коммунистическим Союзом Молодежи. 2 года назад, 29 октября, в его день рождения, по всей России прошли масштабные мероприятия, посвященные столетию ВЛКСМ. Тогда же в столице Черноземья, в реконструированном Комсомольском сквере, в Ленинском районе, в торжественной обстановке был открыт памятный знак. Это памятное для нас место. В год столетия Ленинского комсомола при нашей инициативе и содействии депутатского корпуса КПРФ здесь был открыт памятный знак комсомольцам всех поколений. От себя лично и от лица Воронежского регионального отделения Ленинского комсомола хочу всех причастных поздравить со 102-й годовщиной со дня Ленинского комсомола, пожелать удачи, комсомольского задора, успехов, сердцем не стареть и стойкости в борьбе. В памятный день несколько молодых людей пополнили ряды воронежских комсомольцев, получив билеты в присутствии заслуженных ветеранов молодежного движения Советского Союза, славные традиции которых они будут продолжать в новой России. Комсомольцы советской закалки читали зажигательные стихи своей молодости, пели комсомольские и революционные песни. Шел отряд по берегу, шел издалека, шел под красным знаменем командир полка. Красные гвоздики украсили памятный знак, символизирующий историческую память поколений, которую подхватывает современная молодежь, уже определившаяся со своими моральными и идеологическими ценностями. Сегодня мне вручили вот этот замечательный билетик, и я очень-очень сильно рада этому. Это мой билет в будущее, это наш билет в будущее, в светлое будущее. Сегодняшний день у меня вызвал такое чувство легкости, надежды, вот стремление что-то делать для других. Я столкнулась с такой ситуацией, то, что на выборах, которые проходили 13 сентября, да, ну и там 2 дня были предвыборные, вот, столкнулась, грубо говоря, с нечестностью, с ложью. Знаете, это хочется как-то поменять, дать людям веру, дать людям надежду на то, что может быть лучше, на то, чтобы все было честно. Просто я за честность.